ожидается прорыв танков. Ну, вызвался я и еще трое ребят. Мы поразмазали их там, ну, и нам удалось их уничтожить на Солидар. Сдаваться я не хотел. Ну, думаю, по войне еще. Ну, в общем, за двух сотен его. Ну, как-то бездумно они штурмуют. Планирую в дальнейшем продолжить службу. Победить главное. 24 февраля я ну, утром встретил, ну, проснулся от взрывов, которые, от первого взрыва. Ну, сразу включил телевизор, новости и с телевизора узнал, что началась война. Ну, недолго думая, позавтракал, собрал вещи необходимые. И в три часа был в военкомате. Ну и в военкомате попал на 30.05 на Звардия. Ну и выдали форму. Сутки мы пробыли в этой части. И на следующий день ну, оружие получили. Ну, построили и вышел комбат и сообщил, что ожидается прорыв танков на окружной. Но танки до нас не дошли. Их попалили перед Северной Салтовкой их спалили. Вот на Залютина мы стояли на окружной, блокпост был. Задачи на посту были проверка документов, фильтрация, выявление ДРГ. Но в конце апреля пришел комбат, и построил строй и сообщил перед строем, что набирают добровольцев на, на Донбасс, на Луганск. Ну, вызвался я и еще трое ребят. Это самое. Вот. Ну и вчетвером поехали сначала на Ну, там были стрельбы и подготовка. Выдали новое оружие. У, кому, у кого чего не хватало? Ну каски там какие-то новые. Это броники. Повыдавали. Ну и поехали на Бахмут. Бахмут это на тот момент была переваловая база, там боевые действия не велись еще. Ну и поступил приказ выдвигаться уже на третьи сутки, выдвигаться ночью на Золотое. Ну, бои были каждый день, стрелковые в основном. Они выходили в 200 метрах от нас посадка. Ну и начиналось все с минометного обстрела. И потом подходила пехота, и, ну и мы отбивались. Ну, отбивали все 10 дней не, отдали. Ну, потом у нас э, ротация была, 24-я бригада зашла в ЗСУ нас менять. Где-то числа 17 мая 22 -го года, получается, мы оказались на Камышевахе. Ну, на Камышеваху пришли, в общем, заняли в посадке, густая посадка, э, позицию, и начали окапываться. Ну, там, конечно, участвовала все, и авиация, и вертушки. На четвертый день пребывания в Камышевахе только начали соединять эти лежки между собой, ну, полноценные окопы строить. И пошла ДРГ. Ну, у нас выставил, выставлен был секрет, и хлопец заметил, что ДРГ перемещается по посадке. Ну, и нам удалось их уничтожить. Ну, так как они ну, не могли нас взять, они это самое, выбить оттуда. Вызвали ну, технику тяжелую брони, бронированную. Ну и пришлось отойти. Сообщили по рации, командир роты дал добро, что отошли в зеленку. Нас вывезли на Славянск. Славянске готовить позиции. В общем, провели там месяц, по-моему, да. Месяц мы окапывались. Ну и потом ротация попали под ротацию и вывезли на Харьков. В Харькове поступил приказ штурмовать Уды. Уды мы зашли в составе бронегруппы. Ну сильная, усиленная бронегруппа на БТРах заехали на четверках. Но очень прискорбно коцапа уже не было там, они. Через границу, там граница в двух километрах они потекали. С такой силой мы поразмазали их там. Двое суток пробыли в Купянский узловом и потом вывезли в лес на технике. И поступил приказ окапываться. И пошли на разведку туда это, ну, выявлять кацапов оставшихся. Увидели КАМАЗ между посадкой и лесом. Вот КАМАЗ стоял. И действительно, полный БК в ящике Были разбросаны вокруг вещи, броники. Ну, сообщили насчет КАМАЗа и на следующий день его забрали. Наши приехали, забрали. И пришел приказ на ехать на Солидар. Прибыв в Солидар, мы заняли позицию, ну почти что сразу на следующий день переночевали. Переночевали в одном месте, и потом поступил приказ занять позицию на на переезде железнодорожной, недалеко от вокзала. И через два дня поступил приказ нашему взводнику выделить четырех человек и отправить на усиление позиции 322. И позиция находилась в трехэтажном здании, бетонном. Меня приняли и отправили на третий этаж, ну, на эту позицию, которая уже намечена была. Ну и буквально, наверное, полчаса прошло и начался штурм. Ну, полезли. Через, ну, в общем, РПГ -шки. сначала полетели. Это один хлопец погиб сразу. Ну и потом, получается, я остался один. Потому что хлопцы, которые были на втором этаже, они думали, что мы все 200, потому что видели Серегу погибшего. Ну, думали, что и я там же. Ну и принято было решение, думаю, что по рации они связались, попросили разрешения ну, отойти на отход. Ну а я остался на третьем этаже заблокированный, то есть с двух сторон. Там два подъезда было вот в этом коридоре, ну и верно выбрал позицию, это меня спасло. Ну и начал отстрелы, ну принял решение уже сдаваться я не хотел. Ну, принял решение уже до, до конца. Я снял, помню, снимаю разгрузку и откос двери. И РПВшка пролетела, вот в каске был, ну, пробила каску. И это, сознание я потерял, ну, я очнулся, чувствую, что, ну, кровь течет, раз кровь течет, чувствую я это. Значит, живой, думаю. Ну, думаю, по вою решил. того один осмелился зайти в комнату, ну, ко мне туда. Ну, зашел с фонариком. И по фонарю я ну, мог определить, где он находится, в какую сторону он пошел. Ну, и тут я выскочил. Ну, в общем, за двух его. В трех метрах от меня он был. Ну, как-то бездумно они штурмуют с фонарями ночью. Угрозы посыпались, что мы тебя все равно выкурим оттуда, сдавайся или сдохнешь там. Начали кидать весь хлам в комнату. Ну, всю мебель та, что набитая была. И два колеса полетело. Ну и ливанули бензина и подожди. Пришлось выбирать. Ну или сгореть там заживо, или прыгать. Ну, светился и прыгнул. Ну, сломал ногу вот это на шифер. Ну, спрыгнул на вес, с навеса. Ну, ушиб ногу, отлежался. Ну, и метров 300 прополз, дополз до оврага. Там овраг был такой, ну, как канава, типа, ну, довольно большой человеческий рост. И по оврагу дополз до мостика, до бетонного. Ну, выполз. Ну, метров 10 еще прополз и нарвался на секрет. Выскочил орк и взял на мушку. Ну, я как бы то, что без оружия, ну, сдаваться мне как бы не хотелось бы, ну, просто решил, что хай лучше застрелят. Ну, приподнялся он, хоть и орал, что не двигаться там, это самое, не, это, руки на землю, это самое. Ну, я начал приподниматься, он возле головы очередь дал но не попал ну и оно инстинкт инстинкт сработал на упал и уже не двигался через какое-то время небольшое совсем промежуток вот в мешок на голову надели и это само руки связали проволкой ну и потянули в ангар там сбоку ангар был и один из них что-то разговорчивым оказался говорит ну на диалог его потянуло со мной говорит ты да вы шо, говорит, не хотите Советский Союз вернуть на? Я говорю, нет. Ты шо, говорит, ты шо, вообще, ну, и понеслась там. Ну, в общем, и получается, в ангаре я провел до темна с ними вместе. Потом соорудили носилки какие-то самодельные. И положили на носилки и понесли. Ну, и донесли до какого-то хутора и решили задушить. В общем, накинули веревку, один накинул и -и -и. на колени вот так, ну, спиной я к нему лежал, ну и начал душить. Ну, я уже ослабленный был, видать, сразу вырубился. Ну, я не думали, что за двух сотен. Ну а на самом деле я отошел. Очнулся. Нога стеклянная уже была одна. Ну, заполз в дом, там разваленный дом, без стекол был. Это самое нашел тряпку какую-то, замотался, ну и сутки провел там. И вот ну, уже ближе к вечеру следующего дня я очнулся и смотрю через окно. Колодец, ну недалеко, метров 30, наверное, ну, около 30 метров от меня колодец. И ведро стоит на колодце. Ну, то вот, на коленях подполз, ну, зубами вот то поддел ведро, сбросил, там вода была и скорка льда. Ну, несколько глотков успел сделать. И ползу назад в этот же дом, слышу, стоять. Поворачиваюсь, ну, опять на мушке держит. Уже другие вагнера проходили через этот поселок. Ну, все, подбежали, вот кто такой. Ну. приволокли в подвал, какой-то. Двое суток я провел в подвале, ну, сырой подвал. Вот с этого подвала меня доставили в лазарет. Ну, лазарет это там тоже были, находились пленные, только раненые пленные. Ну, и там бы уже пошла гангрена. Ну, отправили в госпиталь в Луганск. В Луганске отрезали ногу, лодыжку. Ну и назад доставили. Ну, 18 дней я вот это там пробыл. До обмена. 31 января произошел, зашел обмен. СБУшники встретили с, над, ну, с нашими, с надзорниками. И отвезли на скорой в госпиталь. В Мепо. Разнеправки ее уже. Победить главное. Нельзя, что порки правили нами этого допустить нельзя, потому что это... Ну, чем под ними жить, то лучше сдохнуть. Планирую в дальнейшем продолжить службу. Мотивирует, ну, делиться опытом. Хочу выучиться на инструктора и помогать ребятам выживать.